Это прям уже здоровое отверстие. Он будет служить вам верой и правдой. Правдой. Тот момент, когда ты себя чувствуешь долб***ым, когда пускаешь пар на холоде. Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камендом. Давно у нас не выходило выпусков. Все дело в том, что я побывал в будущем и увидел, что нас ждет много-много интересного контента, увлекательного и, конечно же, много будет новинок. Что ж, а теперь давайте посмотрим, где мы сегодня. Мы находимся на севере Москвы, в Пушкинском районе. Будем делать обзор на интересную, популярную каминную топку, выполненную в 3 стекла от известного российского производителя Экокамин. Топка будет называться Дельта 800 в 3 стекла с принтингом, с белым шамотом и колосникового типа горения. Сперва давайте проведу небольшой экскурс по модельному ряду серии Дельта. Подразделяются эти камины прежде всего на модели с широким фронтальным стеклом Дельта 800, Дельта 1000 и 1200. Число — это не что иное, как размер, ширина по стеклу. А также бывают модели, у которых боковые стекла больше, чем фронтальные. Дельта 700 и Дельта 900. Они еще имеют П-образную форму стекла. Точно так же число — это не что иное, как размер бокового стекла, то есть ширина этого бокового стекла. Помимо всего этого, у серии Дельта есть различные модификации. Что касается футировки, она бывает белой и черной. Если у камина черная футировка, то в названии модели добавляется буква «Б», индекс «Б» точнее. Это не что иное, как от английского «black». Вот. Нам легко можно будет идентифицировать, что у него будет черная внутрянка. Также камины бывают, точнее, они выпускаются как колосникового типа горения, так и подового. Соответственно, если у вас будет подового типа горения, то в названии камина появится индекс P. Ну и, конечно же, не сказал про еще одну деталь. Дельта 1000 и Дельта 800, помимо того, что они выполняются в 3 стекла, их еще выпускают в 2 стекла, то есть для углового расположения. Они бывают левые и правые. Точно так же появляется в их названии индекс R или L, в зависимости от расположения. И, наконец, последняя модификация, которая касается только серии Дельта 1000, это добавляется индекс K, с английского слова компакт. У нее уменьшенная высота стекла. Итак, друзья, мы прошлись по модельному ряду, а теперь давайте приступать к монтажу. Здесь у нас все по классике. Выставляем топку по уровню. Выводим дымоход. В нашем случае мы будем его выводить через стенку наружу, поэтому нас будет ждать одна проходка. Ее герметизируем от нагрева и влаги. Собираем дымоход до конца и зашиваем наш камин в каминный короб. Используем при этом материал на основе силиката кальция. Но пока наши ребята будут делать монтаж, я вам покажу небольшой маленький бонус. Спешу вас порадовать, друзья. Дело в том, что на данном объекте ранее наши специалисты устанавливали чугунную печь. Заказчик остался доволен и после этого заказал у нас еще и каминную топку. Поэтому пока наши ребята устанавливают каминную топку, мы посмотрим на чугунную печь, сделаем обзор, ну и ее потопим, конечно же. Здесь у нас небольшая веранда. В дальнейшем это будет все остеклено и будет классное место для отдыха. Перед нами, друзья, чугунная печь Эверест S13. Серия чугунных печей Эверест появилась на российском рынке относительно недавно, но за это время она успела завоевать доверие и популярность своих потребителей. А ключевым фактором стала его доступная цена. Вот чего я давно хотел, это посмотреть в деле Эверест S10 или S13. Дело в том, что это первые российские печи с боковой загрузкой дров. Во-первых, мы сейчас посмотрим, насколько это удобно, практично. Ну и, конечно же, чего терять время, давайте разожжем и поговорим о его особенностях. Единственное, правда, сходу, на что я обратил внимание, это диаметр дымохода. Здесь стоит 180-й, точнее у печи 180-й диаметр. У подобных у подобных печей с такой же мощностью диаметр, как правило, делают 150. Поэтому я немножко засомневался, не многовато ли здесь ставить 180-й патрубок. Но с высокой вероятностью, даже с большой уверенностью могу сказать, что у нас точно с тягой не будет проблем.
Вес печи 165 килограмм. Мощность устройства 13 киловатт. Высота 770 миллиметров. Ширина 766 миллиметров. Глубина 523 миллиметра. Диаметр дымохода 180 миллиметров. Опции: чистое стекло, подача воздуха на горение, боковая загрузка дров, вторичный дожик на постоянной подаче воздуха. Выглядит камин величаво, выполнен довольно строго, без всяких лишних рисунков и узоров. И сразу давайте посмотрим. На самом деле данная печь максимально простая. У нее реализован минимум опций, который необходим для высокого КПД и хорошего красивого горения. Значит, во-первых, это печь колосникового типа горения. Мы видим здесь чугунный, довольно толстый колосник. На задней стенке есть отверстие. Это уже мы сразу можем сказать, что здесь реализован вторичный дожик, причем он реализован на постоянной подаче воздуха. На задней стенке имеются отверстия, через которые будет подтягиваться этот воздух для вторичного дожига. Имеется опция чистое стекло, находится в верхней части над дверцей, и регулировка подачи воздуха на горение находится в нижней части нашей дверцы. Все интуитивно просто, обозначены минусом минус и плюс, соответственно, открытое и закрытое положение. Давайте посмотрим сам зольный ящик. В принципе, довольно, я бы не сказал, что высота бортика большая, но как бы сам размер зольного ящика более чем достаточно для того, чтобы мы могли не одну, не две и не три закладки дров, грубо говоря, сжечь. Поэтому здесь тоже вопросов нет. Вдобавок ко всему, ну, как ранее уже говорил, имеется боковая загрузка дров. Посмотрим чуть позже в деле. И, конечно же, немаловажный момент – это патрубок. Здесь реализован сменный патрубок дымохода, поэтому мы можем поменять местами заглушку с патрубком и подключить дымоход назад, если это нам необходимо. Вот, собственно, из опций все. Получается у нас три опции. Это подача воздуха на горение, чистое стекло, вторичный дожик, ну и боковая загрузка дров. Вот это минимум, который нужен для чугунной буржуйки, которая вам будет служить верой и правдой и служить основным источником тепла. Прежде всего, я хочу подчеркнуть, что задача данного камина – это прогреть. Второстепенно, конечно же, это красота, уют и преображение интерьера. Чего вот не хватает, на мой взгляд, данной печи, это наличие встроенного чугунного шибера. Но ничего страшного, это можно легко восполнить элементом дымоходной системы. Итак, друзья, мы разожгли камин, он набрал уже рабочую температуру, рядом с ним тепло, несмотря на то, что у нас здесь нет стен, нет ничего, можно расположиться рядом и не замерзнуть. Так, ну давайте сделаем большую закладку дров и заложу я через боковую дверцу. Она уже довольно горячая. Самый важный момент, когда вы открываете дверцу для закладки дров, делайте это не резко, потому что при открытии дверцы идет, усиливает сильная тяга, и вихри могут просто сюда ударить, но как бы это не совсем безопасно. Поэтому перед открытием дверцы, да, то есть она сейчас в закрытом положении, приоткройте слегка. Как только нормализуется горение, потом уже открывайте дверцу до конца, иначе это может быть чревато для вашей безопасности. Итак, кстати, это очень удобно. Здесь больше обзор, на мой взгляд. И мне удобнее и проще закладывать дрова. Так, давайте заложим как можно больше. Вообще, сюда, конечно же, побольше поленья. Мы обычно берем с собой для съемок 30-35, грубо говоря, евро стандарт. Но для такой печи самое, что ни на есть, можно 50 сантиметров, а с боковой загрузкой вы можете тут вообще разгуляться. Итак, давайте уж
для полного счастья заложим все, что у нас есть. И посмотрим, как работают регулировки, как ведет себя вообще камин, насколько он герметичен. И первое, с чего мы начнем, это подождем чуть-чуть, чтобы горение пришло в пик. А следующим шагом начнем уже манипулировать регулировками. Итак, друзья, наш камин сейчас уже в пике своего горения. Мы прям заложили 2/3 топочной камеры. Можно было бы больше еще заложить. Просто хочется прям посмотреть, как она будет в экстремальных режимах нагрузки, но как бы это нам ни к чему. Значит, смотрите, первое, что, конечно, для меня интересно, как поменяется горение, потому что у нас все задвижки открыты, у нас как бы низкая эффективность, мы сейчас просто большую часть отправляем в трубу. Давайте снизим подачу воздуха на горение, вообще перекроем, закроем опцию чистое стекло и для полной, конечно же, картины закроем шиберную заслонку, потому что тяга здесь сверхсильная. Горение замедлилось. Но, конечно, это слабо заметно сразу. Нужно чуть-чуть подождать. Вот. Но скорость горения точно снизилась. Это прям видно даже невооруженным глазом. И именно в таком режиме, к сожалению, без шибера нельзя будет как бы привести его в длительное горение, потому что тяга слишком сильная, а камин не абсолютно герметичный. Если бы он был на 100% герметичный, мы бы могли одной или двумя задвижками полностью манипулировать горением и управлять так, как нам это нужно. Поскольку здесь есть, во-первых, отверстия для вторичного дожига, которые не подвергаются регулировке, то в топочную камеру будет поступать столько кислорода, сколько будет, точнее, насколько сильно будет возникать тяга. Соответственно, у нас тяга здесь великолепная, поэтому, чтобы как-то замедлить уход дымовых газов и процесс горения, мы прибегаем к действию шиберной заслонки. Но, собственно говоря, это все, чем мы руководствуемся при эксплуатации данным камином. Вот, давайте я открою открытое положение, подачу воздуха на горение и на опцию чистое стекло. Заметьте, как быстро сразу пламя сменило свою интенсивность. Сразу меняется и объем пламени, и скорость горения. Вот. Конечно, в таком режиме это будет неэффективно, но, тем не менее, если вы расцениваете и, точнее, планируете пользоваться своим камином как отопителем и основным источником тепла, то вам, прежде всего, нужно максимально снизить скорость горения, повысив КПД за счет того, что мы перекроем подачу воздуха и на горение, и на чистое стекло, и, конечно же, шибер. Так мы добьемся режима длительного горения, в котором наш камин проработает от 6 до 8 часов. Ну, 8, конечно, маловероятно, учитывая тягу, учитывая тот объем кислорода, который поступает в топочную камеру даже с закрытыми задвижками. А я переведу-ка его в режим длительного горения. Пусть он постепенно горит и прогревает наши просторы. Обратите внимание на важную деталь. Мы сейчас, какие бы режимы не переводили наш камин, точнее, в какие бы режимы мы не переводили наш камин, наше фронтальное стекло до сих пор чистое и не закоптилось. В принципе, это очень классно. Меньше придется тратить времени своего личного на чистку этого стекла. Опция чистое стекло прекрасно справляется со своей задачей. Даже в закрытом положении все равно я слышу, как воздух проходит через верхнюю щель и все равно в небольшими порциями обдувает наше стекло. Поэтому даже в длительном горении наше стекло будет чистым. Соответственно, мы можем наслаждаться красотой горения на любых этапах работы самого камина. Итак, друзья, что касается опций с боковой загрузкой дров. Это максимально удобно, максимально классно. И вдобавок, я вам скажу, когда мы открываем фронтальную дверцу, иногда бывает такое, что дым подваливает в помещение. Все дело в том, что дымовые газы не успевают уйти в дымовой канал. В случае с боковой дверцей она находится существенно ниже, чем верхний край нашей фронтальной двери. Поэтому, когда мы открываем боковую дверцу, дым не то что не подваливает в помещение, а наоборот,
тяга усиливается и уходит внутрь, в топочную камеру. Поэтому с высокой уверенностью могу сказать, что с боковой загрузкой практичней, полезней, в общем, это рационально. Поэтому, как пожелание, лучше, конечно же, чтобы у чугунных печей всегда, по возможности, производитель мог реализовывать боковую загрузку дров. Да, это скажется на цене отопительного устройства, но если вам позволяет бюджет, реализуйте эту опцию у себя. Что касается печи Everest S13, она мне, в принципе, понравилась. Несмотря на то, что она не превзошла мои ожидания касательно регулировок, она полностью справилась со своей задачей как основного источника тепла. То есть отопительная функция выполняется идеально. Она жарит, будь здоров, даже на открытом воздухе при минусовой температуре находиться рядом с ней почти невозможно. А если бы у нас была возможность произвести замер, да, там было бы у нас уже остеклено здесь, мы бы могли замерить по времени, сколько бы нам понадобилось, чтобы в этом помещении стало 20 градусов, если не больше. В целом, взглянув на эту печь, вы скажете: среднестатистическая, неплохая чугунная буржуйка для российского рынка. Но что же ее делает на самом деле уникальным предложением для рынка? Все дело в том, что производитель смог реализовать в ней реально доступную и низкую цену для потребителя, при этом сохранил конкурентные отопительные характеристики. Поэтому она ничем не будет уступать аналогам, но при этом вы сильно выиграете в цене. Вы наверняка спросите, почему у чугунных печей серии Everest такая доступная цена. Все дело в том, что здесь используется качественное французское чугунное литье, немецкая футировка и сборка российская. Именно благодаря тому, что все это собирается в России, существенно снижается бюджет на изготовление одной единицы печи. Ну и, конечно же, на выходе мы получаем доступную цену. Как и вы, друзья, я бы хотел отметить, что ассортимент чугунных буржуек довольно большой. И если вы никак не ограничены в ваших средствах и можете позволить любую печь, то, конечно же, можете себе посмотреть канадского Vermont Casting, либо бельгийских Довре, Йотул, в конце концов, или Леонордику Изоту. Но когда речь идет о том, что нужно оптимизировать бюджет, или вы сильно ограничены в средствах, но вам при этом нужен чугунный, качественный отопитель, именно в этом случае к вам придет на помощь Everest. Именно он сможет удовлетворить все ваши требования по подбору печи и камина. Ну а мы плавно передвигаемся к нашей каминной топке. Перед нами, друзья, промежуточная стадия установки камина. На данный момент камин выставили по уровню, это его окончательное расположение в данном помещении. Дымоход тоже, как вы видите, уже в помещении выведен. На данный момент наши монтажники завершают сборку дымохода по наружной стене. Возможно, даже уже ставят дефлектор или последние элементы. Пока камин не зашили в короб, я бы хотел вам показать, какие интересные вещи есть у данной каминной топки. Первое, на что я, конечно, хотел бы обратить внимание, и первое, что я вижу, это два патрубка, два отверстия диаметром 125 мм каждое. Они предназначены для того, чтобы мы могли передать наш прогретый воздух через специальные каналы в смежные помещения. Это максимально быстро и эффективно позволит вам прогреть ваш дом, если вы расцениваете данный камин как основной источник тепла, да и не только. Помимо всего этого, есть специальные транспортировочные крепежи на корпусе этого камина. С чем это связано? Дело в том, что данное устройство весит более 300 килограмм. Если быть точным, наш камин весит 370 килограмм. Это колоссальный вес, поэтому не всегда есть возможность, человеческий ресурс ограничен, не всегда это удобно занести, перенести. Поэтому у нас есть специально два отверстия
для манипулятора, чтобы мы могли с легкостью поднять каминную топку, перетащить, переместить там по участку, по объекту или в тот же дом, занести и поставить. Небольшой плюс, но тем не менее для установки это очень важно. У Дельты 800 диаметр дымоходного отверстия 250 мм. Верхнее подключение. Но если мы сверху заглянем, здесь есть специальные болты, сняв которые, грубо говоря, если мы их открутим и переставим наш патрубок, он будет иметь заднее подключение. Но рекомендуется, конечно, всегда стараться дымоход выводить вертикально вверх, чтобы не нарушать либо не уменьшать нашу возможную тягу. Помимо всего этого, у данного камина есть сзади, мы уже сейчас не увидим, но вы в кадре увидите, что сзади в нижней части находится небольшой патрубок диаметром 150 мм для притока воздуха извне. Для чего он вообще нужен для больших каминных топок? Если мы говорим про большие каминные топки, это связано с большим потреблением кислорода. Чтобы этот кислород не расходовался из текущего помещения, мы используем приток воздуха извне. И второй фактор, почему патрубок притока воздуха извне полезен, он позволяет, скажем так, он делает работу камина стабильной. Давайте опустимся ниже и посмотрите, камин стоит на 4 ножках с регулировочными болтами. Длина хода этих регулировочных ножек 10 сантиметров. То есть мало того, что мы можем ее, грубо говоря, выставлять по уровню, так мы можем еще нарастить 10 сантиметров. Это довольно большой ход, чтобы застройщик, да и сами монтажники не возводили дополнительного подиума для того, чтобы выставить по желанию заказчика. Небольшой, но плюс. На данный момент мы пока что вытащили футировку, чтобы ее не побили во время перемещений. Обратите внимание, у серии каминных топок Дельта дверца открывается подъемом вверх. Также она открывается в бок, но в бок открывается только для обслуживания в тот момент, когда образовывается сажа в углах каминной топки. Нам необходима чистка. Чтобы подступить к этому стеклу, в верхней и нижней части каминной топки есть фиксаторы. Мы их снимаем, и наша дверца отходит в бок, и мы получаем легкий доступ для того, чтобы обслужить нашу каминную топку, почистить стекло. Завершили обслуживание. Точно так же ставим стекло на исходное положение. Прям мы слышим щелчок. Все. Дверца зафиксирована в исходное положение. Для того, чтобы механизм подъема двери был плавный и удобный, используется система на гибком тросе из контргруза. Сам механизм здесь стоит итальянский. Раз уж начали говорить о двери, то давайте ее рассмотрим до конца. Стекла здесь установлены немецкие от известного производителя Schott Robox, способны выдерживать температурную нагрузку до 800 градусов. Толщина стекла 4 мм. Дверца также футирована качественным немецким уплотнительным шнуром. Благодаря этому обеспечивается надежная герметичность топки. Вдобавок с направляющими. Если вы обратите внимание, направляющие самой дверцы в нижней части загибаются и уходят немножко вглубь. Благодаря этому наша топка при закрытии прижимается сильнее к корпусу камина. Именно в совокупности с направляющими и уплотнительным шнуром обеспечивается хорошая герметичность нашего устройства. Ну вот, наша каминная топка готова к работе.
Смотрится неоднозначно, да, выглядит эта конструкция очень круто, но было бы еще круче, если бы вы смогли увидеть интерьер и то, как он преображается в готовой чистовой отделке. Это небо и земля. Кстати, у нас есть пример такого ролика, где камин стоит уже в готовом чистовом объекте. Можете перейти по ссылке в углу. А теперь давайте приступим к техническим характеристикам. Вес каминной топки 370 кг. Высота 1401 мм, ширина 876 мм, глубина 643 мм, диаметр дымохода 250 мм. Гарантия от производителя 3 года. Несмотря на то, что 80% покупателей приобретают эти топки только для красоты, мощность нашего устройства составляет 16 кВт. Прошу заметить, это весьма серьезный отопительный показатель. Дельта 800 с легкостью прогреет и будет поддерживать в тепле дом площадью до 150 квадратных метров. Ну, а теперь давайте разожжем и посмотрим ее в деле. У Дельты из опций имеется вторичный дожик, отверстие, которое находится на задней стенке, повышают КПД работы камина. Опция чистое стекло, обдув всех 3 стекол и шиберная заслонка. Регулируется камин очень просто. Всего 2 регулировки находятся в нижней части корпуса нашего камина. Один отвечает за шиберную заслонку, открытое или закрытое положение. Другой отвечает за подачу воздуха на горение на колосник и на опцию чистое стекло. Вторичный дожик здесь никак не регулируется, он на постоянной подаче. Пока разгорается наша каминная топка, набирает рабочую температуру, я бы хотел обратить ваше внимание еще на некоторые детали нашей каминной топки. Как видите, на стекле нанесен принтинг сверху и снизу, обеспечивает плавный переход от корпуса камина к самой топочной камере, к очагу возгорания. Что мне больше всего понравилось в корпусе самого камина, это сами регулировки. Они выглядят очень компактно, красиво и в то же время довольно удобны в использовании. Сейчас прогорит первая закладка, камин наберет рабочую температуру, мы заложим еще одну большую порцию дров и посмотрим, как ведет вообще камин в зависимости от положения одной регулировки. Мы будем только менять положение подачи воздуха на горение и посмотрим, как справляется со своей задачей опция чистое стекло и как красиво, конечно же, меняется картинка в каминной топке. Обратите внимание, друзья, камин уже разогорелся, но еще первая партия дров не догорела, но тем не менее можно сделать смело вывод, что тяга прекрасная, несмотря на то, что вы видели, какое количество у нас изгибов и горизонтальных участков в системе дымоходной было проложено, тем не менее тяга потрясающая. И что еще можно с этим камином делать? Конечно же, можно пользоваться с открытой дверцей. Такие камины предполагают возможность эксплуатации с открытой дверцей, но не рекомендуется. С точки зрения безопасности это все-таки лучше не делать. Я сейчас открою. Точно так же, как и у всех других печей, сначала дверцу чуть-чуть приоткрыли, чтобы тяга нормально, то есть воздух резко не схлынул в топку. Далее мы открываем до конца и, пожалуйста, можно в таком именно положении пользоваться камином. Вы видите, дым не поступает в помещение, тяга потрясающая, тем более, что здесь высокий дымосборник. Это обеспечивает, точнее, это предотвращает поступление дыма практически на процентов 80-90. Некоторые покупатели, да и я в том числе, признаюсь вам честно, очень люблю, когда вживую слышны звуки треска дров, ну и сам процесс горения. Это немножко расслабляет, позволяет сконцентрироваться на самом горении. Вот. Тем не менее, когда мы закрываем дверцу, мы этого практически не слышим в силу того, что у нас дверца герметичная. Вот. Но здесь у нас на чаше весов два фактора. Либо КПД и эффективная работа камина, и второе – эстетическая составляющая. Поэтому в зависимости от того, что вам больше нужно, то и выбирайте. Например, с открытой дверцей лучше, конечно, не используйте камин, но если вы твердо решили для себя, что с открытой дверцей будете пользоваться, позаботьтесь о том, чтобы территория, прилегающая к камину, была
безопасно от возгорания, имеется в виду здесь плитка, негорючие материалы и так далее. Вот. Ну, второй вариант, если вы хотите высокого КПД, то закрываем нашу каминную дверцу и смотрим, как горит пламя. В принципе, не слышен звук, но также достигается красивая картинка и, конечно же, высокая эффективность теплосъема при такой работе. Сейчас немножко разгорится пламя, я еще добавлю дров и поэкспериментируем над регулировкой. Посмотрим, как она себя ведет, и из этого будем делать вывод. Вторую закладку дров, как видите, мы уже заложили побольше. Почти 2/3 топочной камеры я заполнил дровами, и у нас горение пришло в пик. Вот именно сейчас самое время посмотреть, как ведет себя одна единственная регулировка, которой мы будем пользоваться, потому что шиберной заслонкой мы не будем вообще, то есть к ней мы не будем прибегать. Она у нас будет в открытом положении на протяжении всего горения, то есть на всех этапах горения мы ее оставим в открытом положении. Итак, одна единственная задвижка, которая отвечает за подачу воздуха на горение на колосник и на опцию чистое стекло. Переводим в закрытое положение. И вы посмотрите, как быстро и моментально пламя меняет интенсивность, объем, скорость. Картинка становится реально искусственной, и камин переходит в режим длительного горения. Именно в таком положении нужно пользоваться камином почти основное его, то есть все основное время, когда вы пользуетесь камином, нужно держать подачу воздуха именно в таком положении. Это режим длительного горения. В таком режиме максимальная эффективность, больше всего тепла можно извлечь в процессе горения, максимальное КПД и, конечно же, одна такая полноценная закладка дров, точнее одной такой закладки нам хватит где-то на 6-8 часов. Переведем мы обратно в открытое положение. Также быстро, молниеносно пламя возвращается в исходно интенсивное горение. Обратите внимание, шамот на задней стенке закоптился, но ничего страшного. Со временем, когда температура в топочной камере будет стабильной и высокой, шамот самостоятельно очистится. Что касается стекол, фронтальное стекло осталось практически чистым. Копоти подверглись только боковые стекла. Скорее всего, на них менее эффективно работает опция чистое стекло. Не так хорошо производится обдув на них. Топка уже разгорелась настолько сильно, что мне уже дискомфортно находиться на такой близости рядом с камином, поэтому я, пожалуй, переведу его в медленное горение. Как же это красиво происходит переход из интенсива в длительное горение. Обратите внимание, как на задней стенке работает как раз вторичный дожик. Появляются вихри пламени на задних отверстиях. В целом это очень красиво. Задача декоративная полностью выполнена, по крайней мере, мои ожидания. Регулировка превзошла. Работает потрясающе. Я думаю, любому, кто воспользуется данным камином или данной регулировкой, будет точно так же доволен на 100%. Друзья, спустя буквально час-полтора с момента, как мы разожгли камин, в помещении стало невыносимо жарко. Здесь реально очень-очень тепло. Хотя дом был без отопления, здесь было очень холодно в процессе, в течение всего дня, потому что еще не подключили батареи, и не пользовались отоплением. Какие выводы вообще можно сделать в течение вот этих 1,5 часов, как мы пользуемся камином? Мы заметили, что опция чистое стекло не так идеально справляется, как хотелось бы. Вы сами можете увидеть, даже фронтальная часть стекла покрылась сажей. Может быть, она такой полупрозрачной сажей покрылась, но тем не менее закоптилась. Знаешь, что это значит для меня? То, что эта хреновина вообще не работает! От этого никуда не деться. Здесь только если брать средства и почистить его. Самое простое решение. Что касается регулировки и управляемости камина, полностью эта составляющая превзошла мои ожидания. Камин супер герметичный, максимально
управляемый, в общем, технологически очень грамотно создан. В процессе растопки вы можете услышать или могут быть слышны трески металла. Это естественный процесс и вообще естественная ситуация для стальных печей каминов, потому что в процессе нагрева металл расширяется, и эти самые потрескивания — это как раз-таки расширение металла. Во время нагрева и остывания эти потрескивания будут в любом случае. Не может быть такого, чтобы этого треска не было. И даже если вам кто-то пообещает, что вот этот камин супер дорогой, поэтому от него вы не услышите. Нет, такого не бывает. Второй момент. Помещение заполнилось дымом. Дым, который возник в результате полимеризации краски. Точно так же это естественная процедура для новых каминов, которые мы вводим в эксплуатацию. Обязательно нужно будет прожечь часа 2 как минимум, чтобы обгорела везде вся краска, и в дальнейшем, чтобы мы могли пользоваться нашим камином и не испытывать дискомфорт. Как вы уже поняли, друзья, если ваш камин, точнее задача, которую вы поставили перед камином, это только декоративная составляющая, то не стоит закладывать большую порцию дров, как это сделали мы, потому что будет слишком жарко в помещении. Если вы хотите просто получить красоту, закладывайте 2-3 полежка. Вот и будет вам счастье и красота, и не будет слишком жарко в помещении, потому что количество тепла, выделяемое камином, напрямую зависит от количества дров, которые мы заложили в топочную камеру. Если у вас есть загородный дом, обязательно задумайтесь о приобретении и установке камина. Во-первых, он многофункционален. Я сейчас не буду говорить о его технических преимуществах и плюсах, а хотел бы отметить, наоборот, ваше внимание на другое. Камин в будущем станет местом, где будут собираться все члены вашей семьи, друзья, гости. В конце концов, это может быть вашим местом уединения как физически, так и духовно. В конце концов, камин привносит в ваш дом уют, тепло и капельку волшебства. Друзья, а на этом наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях снизу. Мы обязательно на них ответим. А с вами был ведущий канала Каминдом Масис. Каминдом. Здесь говорят правду о каминах. If you feel it,